Я житель этого дома поспешной зеленый хозяйственной сертификой. В какой квартире один? Ольга. З Гуровець. З Гуровець Ольга Анатолій. Пані Ольго, що ви можете сказати, що до газу і пошкодження чи не пошкодження газової інфраструктури під час того інциденту, вибуху? Ну от смотрите, взрывная волна пошла на ту сторону. Все туда вынесло в основном, сюда только с этого этажа. И почему не разошлось на разные стороны? Только вниз пошло на окна на первом этаже, где я сижу, в это время сидели у меня дети, где я живу. Сидели в это время, у меня дома да. дети. Вот стоят по этой стороне, весь целый газовый. на всех колонки с одних сторон все стоят. Все сняли, все стоит. Откуда может быть там выбух газа? Я думаю, если выбух газа это было бы намного больше и т... плачевнее. А вам, Олег, отойди, пожалуйста. Все целое, все колонки целые, по всему стоят. Стоек у нас идет у всех одинаково, со всех сторон, вот посередине. То, где моя первая квартира, у которой лопнула чугунная ванна. Какой взрыв мощности. Все, дым, запаха газа, когда я приезжала, я не слышала. Дым, пыль, все вот так в ванне. Вы можете рассказать, вот мыть? Не Я в это время была на работе. Когда это бахнуло, через минут пять мне позвонил ребенок, они в это время были дома. Я сказала, мама, дом взорвался. Я добежала сюда через два дома, я работаю. Здесь все вот так вот в дыму, все в разрухе. И вывалено была в основном на ту всю сторону. Весь, вся разруха была вывалена на ту сторону. Я успела забежать в квартиру, запаха газа никто не слышал. У мешк... мешканців уже є певна думка до причин вибуху. Ну, власне, не причин, а що це був за дуба? Що це може бути? Теракт терак з якимись економічними причинами, рукотворний вибух, ну, скажімо так, як ви вважаєте? Я вважаю, это... підложено, тому що якщо б газ, я вам серйозно кажу, тут б нічого. Більше мабуть, не залишилося, ні у кого б не залишилося. Підкладено вибухівку. там що... Я считаю, что, скорее всего, это все сделано специально. Это не, не, не жители, это не сосед, это, это было сделано специально. Слава Богу, что в это время было меньше народа, который пострадал. Действительно жалко, что погибла Оксана Андреевна. И информация, что пани Оксана, она в тот момент не мала перебувати. Она приехала на день раньше с моря и пошла вешать белье на балкон, когда остался этот взрыв. Я прибежала, уже детей отсюда снимали, выбежал старший, побежал, сказал, что мама стояла в это время на балконе. А пан Андрей, или Алексей Кудрин? Кто? Кудрин. Алексей Андрей, ну, встретил его. Ой, я не знаю, как его зовут, да. честно. Он зовут горником. Кудрин. Есть да. информация, что он тоже в этот момент не мог быть дома. Этого никто не знал. Его нашли только к вечеру. Я лично видела. Не знаю, где его нашли, я просто отошла. Но вот здесь, когда уже спустили, я видела. И устанок вы видели, как надавали медичную помощь? <связывая> я в то время уже с детьми отошла от этого дома То, что раскапывали Оксану Андреевну Потому что уже все поняли, что она под завалами под балконом И дальше я уже с детьми ушла А скажи будь ласка, может какие-то там подозрительные люди были Перед этим ходили, ну, не обращали внимания? Вы знаете, тут все время кто-то подозрительный Здесь нельзя назвать, что там вот тот пришел, узнавал или пришел, или звонил Здесь постоянно ну, ходят какой район у нас. Ник никто не знает, чтобы кто-то мог что-то зайти. Даже зайти здесь не проблема. Позвони в домофон, залезть на крышу по пожарной, Это никому не проблема. Сказать почта или там курьер какой-то. Ну а выход это... в подвал какой-то там вообще был, если допустим... Подвал тоже... с той стороны. Вот подвал, вход в Котень. Больше нет. Вход на чердак через третий этаж, где стоят решетки и двери. Это не так просто. Это вот сюда, где обрезана лестница. Это вот, пожалуйста, лестница. Если возможность подложить, скажем, взрывное устройство... Вы... Вот как могли его, в какое место положить, ну, по, ну, по вашему мнению. Ну не в квартиру занести, это Понятно. однозначно. Чужих к нам в квартиру мы все друг друга наперечет знаем. Понимаете, кто кому ходит или кто. Если там где-то снимается, кто-то мы уже всех соседей почти повыучивали, кто кому идет, понимаете? Это только или взломать было на чердаке замки, поломать, но так как соседи там живут, все время выходят, это было бы видно, понимаете. Ну тобто... вот подняться на третий этаж, поднимитесь и посмотрите, где вход на крышу. Он одинаковый, что с той стороны в подъезде был, что в нашем подъезде. Вот залезть на крышу, посмотрите, не проблема. Вон тебе на трубу. Вот, тобто, ну то ты як выложил-то, вы бухинку могли закласти? Очень даже можно. Ну. Очень От даже. Куда? Ну, на крышу, а куда? А куда еще ее можно? В окно, если кто-то будет, ты придешь, что-то у тебя лежит. І якраз як центр вибуху третій повод. Якщо на дах заклали, відповідно. На третій этаж. Якщо б був на второму, посмотрите, здесь би нічого не осталось. Ну, это вже, я не знаю, не треба бути сищиком, щоб це вже увидело. Тобто, очевидно, могли з даху закласти. Так, да. это вповні очень далі дуже. Дякую, Будь ласка.